Для протеста предпринимателей города Кривоеруга на сегодняшний день люди имеют возможность высказать свое негативное отношение к принятому в первом читании на Верховной Раде закону налоговом податке, который ложит малый и средний бизнес, то есть средний класс э, Украины, он просто вынужден будет закрывать свои предприятия, терять свое место работы. Mm -hmm. э, здесь люди, что я увидел на нашем митинге, э, толпа людей, толпа неорганизованных предприятий, предпринимателей превратилась в народ, в народ, который есть одна цель, чтобы их слышала власть. Mm -hmm. э, мы эту цель, э, здесь же был выбран актив предпринимателей, которые будут организовывать профсоюз города Кривого Рога. В дальнейшем профсоюз будет застаивать интересы предпринимателей во всех инстанциях власти нашего города, в том числе и Украины. В общем-то я доволен, люди сюда пришли не зря. В любом случае. На сегодняшний более такого. того, здесь многие просто звонили, которые не смогли покинуть свое рабочее место, вот и поддерживали в телефонном режиме и сожалели о том, что они не могут принять участие. Предпринимателей в городе Кливырук 35 700 человек. Здесь мы видим порядка 4 человек, то есть более 10 смогли прийти и поддержать эту группу. Mm -hmm. За что я людям очень благодарен. То есть в будущем тоже будут проводиться подобные... Конечно, если будет необходимость, мы будем все вместе отстаивать наши интересы.